В Криму за кілька днів закінчиться пальне. Нафтотрейдери кажуть, запобігти паливному колапсу не в змозі. Зараз на ЗС розпродають залишки, завезені з материкової країни. Залізницею бензин вже не завозять. Якщо доставляти пальне на півострів машинами, ціна на нього зросте ще більше. Вже зараз літр 95-го бензину коштує майже 14 гривень. Постачання пального з Росії досі не налагоджене. Основные это причины объективные. То есть у нас нет э, формы платежей с Российской Федерацией, то есть у нас нет э, открытых э, рублевых счетов. Э, мы еще не отработали логистику этих поставок, откуда что поставлять. То есть это новое для нас, и новое не только для нас, для операторов крымских, но и наших э, партнеров российских. На сегодняшний день мы имеем по разным видам топлива от 6 до 10 дней э, Сейчас пока еще у нас есть возможность, чтобы не допустить дефицита, использовать те нефтепродукты, которые ранее поступили в Крым.